Всем привет, друзья! У нас уже на 16 декабря, среда, наверное. У нас вчера полдня, сегодня полдня не было интернета. Мама его чинила. А что ты виляешь туда-сюда по дороге? Сюда, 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 сюда. Пойдем, пойдем. Мы позавчера вечером поставили елку. Я надеюсь, сегодня я покажу ее, потому что вчера я занималась, сделала заказ. Мне заказали шкатулку для денег. Я пыталась ей вчера скинуть фотки и видео, но отключился интернет. Я думала, что это проблемы на ферме. Всю ночь, как перебежками спала, думала, что же мне делать, но потом подумала, что это может быть роутер. Да, оказалось, это все-таки роутер, потому что подача к моей квартире была. Хотя, знаете, иногда как бывает. Я звоню. Сына, смотри аккуратно. Давай руку, давай руку. Я звоню, например, говорю свой адрес. А они, у вас есть подача? И там буквально через пару минут появляется подача к моей квартире. Может, все-таки там что-то и было не так, но они быстренько это все исправляют. Но очень часто такое бывает. Но сегодня не успела сказать адрес. Я просто спрашивала, как подключить роутер, если новый, потому что я поняла, что это роутер. Ну вот, я сам провод включила в ноутбук и машина. В ноутбуке этот интернет был, а в телефонах через роутер и в самом ноутбуке, если через роутер, то не было. Вот. Поэтому я сегодня отправила клиентке, она посмотрела. Смотри, какая красивая елка. Вот в окошке, смотри, белая. Какая красивая елка. А там подарки олень. И там подарки олень. Это, наверное, все светится ночью. Очень круто. Еще мы только что вынесли на мусор маленький старый журнальный столик, который держался на соплях, и выкинем 2 стула. Один только что вынесли, один попозже, потому что уже было мне тяжело это все нести. Стулья мы крепили, клеили, сбивали, что мы с ними только не делали, но это все было бесполезно. Они какое-то время держатся, потом опять расшатываются. Да че баловень такой? Вот скажите, что этот ребенок болеет, у него сопли и небольшая... А ты, сын, ты закружил меня. Вчера днем была небольшая температура перед дневным сном. А так все нормально, только насморк. У нас половина второго уже. Вот так вот выглядит у нас вот эта стена, которую мы освобождали. Делали перестановку специально для этого. И сейчас расскажу. Вот у меня есть принтер старый. Просто вынести на мусорник мне его жалко. И я все жду, что его кто-то заберет там, я не знаю, под разборку. И есть у меня вот 2 таких ящика. Это просто одежда у меня там сложена. И, короче, я решила, что я из всех этих ящиков сооружу камин. И я очень давно хочу камин, но в 2-комнатной квартире, да еще и съемной, мне просто негде его хранить, а сделать и выбросить у меня не поднимется рука. Поэтому я решила, что вот их сейчас соберу. Я распечатала вот тоже на листах А4, это вот сам огонь я распечатала. Еще такое у меня есть кирпичи. Сейчас я все это обклею, составлю, и у меня будет вообще шикарная инсталляция. Как раз закроется вот тот кусок с непоклеенными обоями. Обои мы хотели поклеить, но у нас не получилось в этом году, поэтому пока так. 4 часа утра. И вот такой камин у меня получился, но это еще не все. Вот там, где стоят украшения, я хочу еще такую, как планочку, что ли, как полочку. Но пока не нашла у себя ничего подходящего. Поэтому пока будет так. А потом я еще все-таки сделаю, вот как здесь распечатаны кирпичи, то вот здесь я также распечатаю, то есть найду какую-то деревяшку, не знаю, полочку, распечатаю под дерево листы, обклею, и мне кажется, вообще будет очень классно. Еще бы придумать вот здесь что-то, не знаю,
То есть вот этот камин мне не хочется сюда переставлять. Мне кажется, как, ну, то есть мне сюда не хочется, мне нравится здесь. И вот этот шкаф мой рабочий, я вот так вот его закрою, тоже каким-нибудь плакатом, что-то распечатаю, и вот так закрою, то есть здесь вообще ничего не будет видно. Вот такая вот красота. Всем доброй ночи или доброго утра. Ну, как-то так. Он говорит сладкое, а котик соленый. Ну, как твоя мама? Как Сынок, как малышка себя чувствует? Кука, ну все, охуеть. Ушел искать еду для своей малышки. У нас уже вечер четверга. Мы, кстати, доделали камин. Теперь там даже есть полочка. Банан. Банан хочет? Да. Класс! А я распечатала флажки по мотивам советских открыток. И сейчас буду вырезать. Такие классные зайчики. Сейчас буду вырезать. Сладкое. Может, ее нужно покачать, сынок? Нет, тут сладкое. Всем привет! Я вам как-то показывала, когда устанавливали эту елку. Теперь ее уже нарядили. Да, сынок, и конфеты, и часы. Ой, какая красота! Прям очень круто. Большая, красивая. Обычно на эти елки жертвуют те, у кого не растут. Красиво, сынок? Открытие будет 28 в 12. Не, у нас утренника нет 28-го. У нас утренник 29-го. Придем на открытие. Почему-то в 12. Что, зайка? У нас срывается небольшой снежок, не могу понять. Сегодня у нас уже 18-й, да. И шарики красивые какие. Пойдем походим вокруг. Его угостили конфенты. Это мы так называем конфенты. Другие. А что это у тебя было? Что это? Бумага. Бумажка. А что внутри было? Конфет. Не надо есть. Нет, это бумажка. Куда нужно ее выкинуть? Выбросить. Куда нужно бумажку? Молодец. Ты смешной. А ну-ка, что принес святой Николай? Ой, мамочка, ой, мамочка. А ну-ка. Ой, что это? Кука, динозавр. Игрушка динозавр. А что еще там есть? Уголь? Нет, не уголь, конфеты. Ух ты, какой динозавр, слушай. Что Кика? Киська, вот это здорово. Еще большой конфет. Ну что, класс? Видишь, как... Давай, видишь, как хорошо быть послушным. А давай посмотрим, что у мамы. А ну-ка, посмотри-ка, что у мамы. Ой, ой, упала. А ну-ка, смотри, что у мамы. Снимай вот эту штучку так вот. Снимай. А ну-ка. Что мама хотела, чтобы этот Святой Николай принес маме? О, крем! Я хотела крем! Класс! Для дочечка Сэнта. Да, да. И это. Это тоже киська у меня? Тоже
боже, у меня киська конфеты. Давай конфеты отодвинем и будем динозавра открывать, да? А как он открывает? У Тихомира попался вот такой классный динозавр. Он сам его собрал. Да, сынок? Ох, и святой Николай принес Это какой. мои. А, Это мои. ну и твои, там и мамины есть. Это маме. Ну да, сейчас и мама будет кушать такое А это печенька. моя. Ой, А, я улипка. кто прилипла? Ну да, Кика. киська тут такая, Это. киська с кремом. Вот такой вот подарок мы получили Оксане и Тихомиру Власенко. Ну, на самом деле, Открывай. ну, сейчас придем домой, откроем. Вот, от друзей по переписке. Такая большущая коробка, прям здоровенная. Что? Нет, я не знаю. Здесь не знаю, какой положили друзья наши подарок. И представляете, у нас снег идет. Такой мелкий, конечно, крупа, но идет. Очень круто. А мы, сынок, нам сюда. Представляете, мы вышли, значит, такие. И что вы думаете? Мы забыли ключи в этом. Кто-то ехал. Коляска, наверное. Мы забыли ключи в этом. В замке. Я уже вышла. Я что-то так еще подумала. Ой, забыли. Ну ладно. А ничего, что там ключ от двери, от входной в подъезд. И кто-то ходил, и мы с тобой ходим. И нам сейчас нужно сходить по делам. Завтра должен прийти папа Тихомира. У него день рождения. Нужно купить что-нибудь. Сейчас зайдем в строительный. Ну, мы такой небольшой подарок, но что-то такое символическое. Купим ему. Какие-нибудь плоскогубцы красивые. Ой, я еще и маску забыла. Сейчас придется еще зайти маску купить. Не, за это тут нельзя ходить. Летать, можно летать. Так, подарок. Сейчас мы аккуратненько откроем, потому что у нас была идея сделать еще пару интерьерных подарков, и мы эту бумагу как раз используем для наших подарков. Так, аккуратненько. Сейчас, подожди. Аккуратненько. Так. Это, наверное, наш же коробок, сынок. Просто он очень удобный для подарка. Ножки так поставь. Так, сейчас вот тут надо. Сейчас вот здесь нужно открыть. Подарок путешествовал с нами всю дорогу. Подожди. А, нет, это не наша коробочка. Мы любим такие коробочки. В них можно положить всякое. И Юля всегда, я же почтой отправляю. И просто упаковываю, ну, как для почты. А Юля всегда упаковывает нам подарочную бумагу. Так, подожди. Сейчас, не спеши. Тебе уже хочется посмотреть, что здесь? Так, давай убираем бумагу красивую. Убираем. Так, ух ты, какая коробка. Так. Ой, наверное, вот это верх был. А, нет. А, да. А, да, вот верх, да? Да, вот верх. Так. Открываю. Давай. Так, ух ты! Подожди. Давай. Вот так вот тут все упаковано. Подожди, не спеши, сыночек. Не надо спешить. Вот столько подарков. Давай будем смотреть. Садись. Так, бери первое. Что здесь? Машинка такая. Ой, а кто это? Ух ты. А, это из мультика про Вспыша. Глянь, какая. Класс. Подожди. Сын, пожалуйста, мы с тобой открываем спокойно. Это конфеты и чай для
Ого, сколько! Ой, какие классные! Я хотела такие! Смотрите, какие бомбовские носки! А это что это? Давай посмотрим, что это. Так, давай мы вот так вот поставим. Смотри, Ой. бумага. Так, бумажка. Давай посмотрим. Так, что здесь? Это, наверное, письмо. Давай прочитаем письмо. Ого, какое большое! Дорогие Оксана и Тихомир, наша семья от всего сердца поздравляет вас с наступающими праздниками. Желаем вам улыбок, любви, конечно же, здоровья и исполнения желаний. 2020 год был очень тяжелым. Пусть же этот 2021 год станет, 2021 станет особенным. Все мечты исполнятся, все цели, к которым вы шли, будут достигнуты. Мы еще почитаем, здесь еще очень много всего написано. Так, дальше вот такие вот конфеты. Вот такие вот конфеты, чай, много всяких конфет. Машина. Машинку мы уже показали. Ай, носки вообще, прелесть какая. Так, носочки, давай, что еще? Так, еще, значит, вот, ух ты, это наклейка на куда? О, какая, сына, что там такое? Значит, наклейка на окно. Лепить машину. Вот такая вот развивающая книжка «Веселое задание». Классная. Нужно... Еще клиент тут. Зайка, это трафарет. Это нужно... Смотри. Значит, вот такой нарисуй свой автомобиль. О, это Смотри, прикольно. упала. Мы сейчас достанем все. Вот Смотри, такой вот... лавак. Вот такой вот трафарет рисовать. Ой, вот такой шоколад, какой красивый. Вот такой вот шоколад. Его надо поесть. Тут и лошадка, и снеговик. Ой, какой красивый. Давай Подожди, белую. дальше. Какой? Вот такая книжка. Телефон. Да, у меня зазвонил телефон. Так. Еще крем. Кстати, детский противовоспалительный с пантенолом. Очень нам сейчас пригодится. Сами даже не думали. А, еще пакетики. Обожаю новогодние пакетики. Смотри, какие классные. Еще пакетик со Снегурочкой. Ой, как круто. Так, и еще, это, я так думаю, наверное, Ой, для мамы носочки с Дедом Морозом. Вообще супер. Так, и вот такой, ой, электрическая свечка, это прям круто, я люблю электрические свечки, ух ты, А где балерина? слушайте, какая красота, Музей. знаете, что это? Это свечка, а внутри у нее нарисованы всякие... Вот сейчас немножечко видно, но мне кажется, ночью будет совсем круто видно. Здесь нарисованы Открывай, Дед мама. Мороз. Ну давай откроем. Давай откроем. Конфеты нужно обязательно. Так, немножко помялась упаковка. Мы, конечно же, ее не выбросим, потому что она очень красивая. И вот так вот для антуража будет на нашем камине стоять. Открываем конфеты. Так, здесь есть, кто это? Ой, а кто это? А, это дракон. А это кто? Лисичка. Да? А ну покажи. Ну это зайка. А это кто? Дед Мороз. Кто Давай еще? съем его. Давай съем его, съешь его. А я съем снеговика. Я съем эту. Я съем стирку. Как курка. Как вкусно. Ой, да я пилот, бабил. Очень классный подарок, очень... Ну, я знаю, что Юля хорошо собирает, и я люблю собирать подарки. Вот пилот ваш. Ну, давай. И машинка со вспыша. Мы, правда, этот мультик не смотрели, но... Слушайте, какая классная машинка. Это динозавр, сынок. Ты ж... Он как знал, говорит, там есть динозавр.
Это динозавр, машинка динозавр. Все как ты любишь. Ты не снимаете. Очень крутой. Очень все крутое. У нас как раз динозавр у нас уже потух. Еще никак не куплю эти батарейки. Ой, ты биску. Какие? Очень в последнее время люблю электронные свечи. Безопасно и безумно красиво. Так, Я села ног. а что ты взял? На ног. Кто? На ног. Кто? На ног. Колоколь. А, звонок. Все. Все. По чуть-чуть, сыночек. Это же не значит, что мы должны в первый же день, в первую же секунду все съесть. 2 конфетки скушал. Ну все. На вечер, потом, да? Не потом. Рисуй. Ой, съехала. О, вот так, да. Ух ты! А, ты сам дорисуешь? Молодец. Машиной он едет по мосту. А, это дорога. А, по мосту. И знает город. С горки?